Всем привет! Вы на канале Ютямба. Как долго можно хранить куриные яйца? Немало людей скажет, что в холодильнике они могут находиться до 3 месяцев и до 2 месяцев в помещении с комнатной температурой. Так ли это на самом деле? И когда наступает порча продукта? Самое время разобраться в данном вопросе и понять, правду ли говорят современные производители, когда утверждают, что срок годности яиц идет вообще-то на недели. В отношении магазинных яиц действует государственный стандарт. В нем говорится о том, что яйца следует хранить при температуре от 0 до 20 градусов по Цельсию. Влажность воздуха должна составлять 85-88%. При таких условиях приобретенные в магазине яйца могут храниться совершенно определенный срок в зависимости от того, к какой категории они относятся. Для диетических яиц срок годности 7 суток, для столовых яиц 25 суток, для мытых яиц 12 суток. При этом, если хранить яйца при температуре от 0 до -2 градусов по Цельсию и влажности 85-88%, то держать их можно до 90 суток. Примечание. Яйца с треснувшей скорлупой должны по ГОСТу использоваться незамедлительно. Подобные значения в ГОСТ указаны с расчетом на то, что яйца попадают на прилавки магазинов не сразу после производства, а спустя некоторое время. Сбор продукта, проверка, фасовка и выполнение других операций вплоть до транспортировки и продажи занимают достаточно продолжительное время. Именно по этой причине магазинные куриные яйца заключены в очень жесткие и весьма ограниченные сроки последующего домашнего хранения. Что же до куриных яиц в принципе, то в действительности они могут храниться до 3 месяцев. Актуально это главным образом для тех граждан, что имеют свое собственное подсобное хозяйство с курами и утками и могут производить вкуснейший и ценнейший продукт у себя на даче самостоятельно при температуре не выше 20 градусов и влажности около 85%. Яйцо из-под курицы действительно может лежать 2-3 месяца. На этом Ютямба прощается с вами. Поддержите нас лайком. Увидимся в новых видео.